отец, купи мне этого коня. Я его объезжу. А если не сможешь? У меня выйдет. Справишься, я тебе отдам ее. За полцены. Эта лошадь убьет его, Филипп. Или, по крайней мере, покалечит. Думаешь, тогда мать сделает из него музыка. Зачем тебе эта лошадь? Барахло. Мальчик не слишком искусен. Он может пострадать. Пусть привыкает к прелестям жизни. Пора. Тебе не нравится твоя тень. Тебе кажется, что она пытается тебя захватить. Видишь? Это мы. А тень — это шутка Аполлона. Ведь он бог солнца.